Косарка сделана на базе э, косилки заря э, захватом 0,8 метра. на заря вот красные диски. То есть мы их поставили под мезь, як опоры. Захват метр двадцать. Э, диски выполнены с диаметром 50 сантиметров. Значит, два диска. Размеры валов, длину валов делали на авось в домашних гаражных условиях. То есть без токарного станка обычные торсионные валы, что использовались у косарки, просто разрезаны были и доточены. Де трубкой, де валом. Так, размеры точнее указать мы не можем. Потому делали все так как получалось, поспешно и быстро. Ну, результат нас удовлетворяет, потому что экономически выгодно была при изготовлении, то есть усовершенствовании. Значит, э, вот эти барабаны э, сделаны по принципу транспортера. Для того, чтобы при кашении откидалась в трава, сжималась и откидалась. Для зготовлення цих барабанов <хи>, был применен пылесос ракета, тобто його корпус розпиляний пополам і приварений полуавтоматом до основного диска. косилки. Ну у нас применено тут два диска из мотоблочных косилок з Добрыни, бо у нас було дві косарки. Одна, одні диски пішли на опори, три на основу для цих дисків. Значит, дополнительные диски из листовой стали. то в общем, наверное, могу сказать. Наверное, полтора миллиметра. Значит, вырезано было все болгаркой. Ну, совет, при соединении с мотоблочными дисками, вот их дополнительных, лучше всего использовать болтовое соединение. Не я. Потому что сварочные за счет э, приварки и э, э, начинают сталь изгибаться и деформироваться. Теряются исходные размеры. Потом э, сложности ее отбалансировать и то есть использовать лучше болтовое соединение на будущее. Значит... По ножах. Ножи применяются с польской косилки. Стандартнее все. Соединение ножа с диском сделано за счет вот таких вот пальцев. Диаметром 18. Значит, до основных дисков косилки приварены вот такие опоры. Значит, до опоры приварена это как и палец, в пальце проделано отверстие, нарезана резьба М8, укороченный болтик. И, то есть, болтик можем открутить, отжать вот, вот цей диск, и он свободно выходит. То есть, не надо там откручивать его и демонтировать. Значит, вот, вот эти такие всталки, они позволяют... Как, в процессе уже эксплуатации косарки мы их установили для того, чтобы не напугивалась сюда трава. То есть, забывается эти трава, и ниже так стоит, и не работает. Не ховается, и не делает полноценную работу, не выполняет. Вот, значит, так. То есть, теперь их надо приваривать вот вот внизу, в сторону вращения диска, значит, вот Главное, не перепутать, был обратный эффект получится. Вот так, все мы тут, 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 есть 4 и используется при кошении типа 2 ножа, потому что если поставить 4 на таких оборотах и при такие скорости было бы работать больше как измельчитель. Значит, косарка сама предусмотрена в большей части для эксплуатации в не вручную, то есть водить мотоблок вручную, а с тележкой. То есть подъемный механизм есть лебедка. Вот дальше опора идет. Вот, устанавливается с помощью такого кенгурятника на мотоблок. То есть есть опора независима, страховочный тяга, яка используется для того, чтобы она не уходила под мотоблок. И то есть, как при транспортировке его поднять можно было и закрепить прямо непосредственно на мотоблоке. Дальше в качестве страховки идет вот такая лыжа. Длиной... Длиной сейчас посмотрим. Длиною 77 сантиметров из трубы. Диаметр тоже не могу сказать уже. Значит, 29 миллиметров труба уже сделана, то есть выгнута, все под лыжу сделано. Ну, это опора лыжи, чтобы ее не поднимало вверх, потому что длина ж таки плечо немалое. Значит, тут защита под редуктор, потому что тоже сюда набивается трава. Вот так. Сделана она у нас, ну, сам износ вот який, значит, трения немалое. Вот так. Дальше, ну, но при кошении э, закрепить вот тут, э, я говорю, чтобы не было пустоты. У нас используется ну, просто и быстро пенопласт для того, чтобы сюда не попадала трава внутрь барабана и потом не получалось намотывание сюда и чтобы не забывалось. Вот так значит шкив используется приводный наружный диаметр 70 профиль а значит обязательно опора должна быть по оси ведущего вала посилки потому я для поднятия на ходу и опускать было удобно длина вала. Длина вала примерно 40 сантиметров. В общем, размеры, точных размеров у нас не потому что делалось все на, ну, так, на 8. Исходный размер был захват метр двадцать. То есть диски по 50 сантиметров плюс длина ножа. Немаловажно, чтобы я как... Не на радость аж умею, вот эту длину учитать тоже от редуктора там у нас по по два сантиметра и до диска вот сантиметров 4 4 сантиметра до диска вот эта длина Дальше Вся сторона лыжа. Понятно, тут сделано вот э, Мы переваривали раму и переварили, что и для опора косилки в правой части непосредственно возле редуктора. То есть, чтобы не было тут наматываний и лишних всяких трава не забывалась. и удобно при повороте то есть если косить то надо будет все время направо и все оно ну, удобно и практично косилка такая у нас выкосила около 15 гектаров за два сезона поломок ну таких не было кроме замены одного ремня да и все ножи тоже работают четко удобно при такие системе их заменять точить и обслуживать косилку болтовое соединение до мотоблока припадца покажем как закреплены ножи и как их снимать удобно с помощью ключа на 10, откручиваем вот, так. вот такие болтик, длина примерно около 1 сантиметра, М8. Дальше берем, можно монтировку, можно на надеть Вот так можно снимается. Дальше вот так устанавливаем И... закрепляем. Все. быстро, удобно и надежно. Так, главное сильно зажимать. Для того, чтобы удлинить межосевое межосовое расстояние между роторами, и так, да, есть все движущиеся части, то есть, да, есть вращение, вот, было два способа применено. То есть, есть корпус, вот он, до корпуса ротора, соединяется болтовым соединением. И вот, покажи. Вот там приварено, наружная труба была взята большего диаметра. И цей корпус удлинялся с помощью трубы. И соответственно, на такое же расстояние, ну, в свою очередь, валы удлинялись. Но ну, расстояние точного размера сообщить не можем, потому я его никто не записывал и делал у нас так, на быструю, и никто не собирался его, как говорят, не все-таки гараж. Значит, и вот тут труба шла в накладку на основную трубу, так что еда из завода, а вот я тут, тут было Просто соединили в стык. Сделали вставку на такую длину, доточили вал и получилось так. Если есть возможность, лучше на токарном станку все поделать, потому повышается точность и работа будет надежнейшая. Ну, у нас такой возможности не было. Мы так центрировали его вручную и все удачи, удачи.